все лавни хлиуги вместе. Πέρασεν. Ευχαριστώ τον Θεό. Лучше не привык. Это Филакиты Геннадия. Должно быть, Фан говорил об этом лагере. Одного потеряли. Нам разрешили забирать людей силой. Я тут приметил кое-кого в порту. Никто даже не заметит, что он исчез. Он читал какие-то провокационные стихи. Не терплю поэтов. Что ж, думаю, он нам пригодится. Плечом к плечу. Тебе конец. Не убежишь! Отей! Убьясихис из диафонокатедус! Мы сильнее! Защищайте Кирия! Беги! На куски порву! А! Я бы насладился твоим... Выдыхаешься? Вот ты где! Мы сильнее. Зараза. Limiti mechanisten in Axelethis.
Прочь с дороги! Апа, певен! А вот Афилакит на колеснице. Я должен избавить Александрию от этих чудовищ. Тех, кто призывает к измене, немедленно ждет наказание. Те, кто будет... Los Banda Gala. Oh, was hecht mir noch? Тот отряд, о котором говорил Фан. Нужно убить их. Может, я сумею поджечь Филуку? Кто стрелял? Что? Защищайте Кирия! Нашего неба ранили! Вперед! Байк, ты вернулся! Все кончено? Теперь на улицах Александрии снова можно славить свободу! Я расправился со всеми филакитами Геннадия, Фан. Байк, отныне ты поэт смерти! Несите людям свое слово. Люблю тебя, Байк из Сивы.
ты останешься самым прославленным меджаем в истории. Его звали Икар, гордость шумного ипподрома, прославленный сын Канопуса, что так рано нас покинул. Завистницы судьбе вздумалось считать не года, а победы. И решила, что в 25 лет он пожил достаточно. Икар впервые стал чемпионом в 13 лет и был наречен величайшим Милариусом. Он выиграл 1000 гонок. Его кони — такие же любимцы богов. А Бракс и Сантана 500 раз приводили его к победе.
гордость всего лошадиного рода. Икар, отважный предводитель команды зеленых, принес им венец из оливы, лавра и хвои. Теперь все поглотило жадное море. Горькие слезы не в силах спрятать даже команда синих, которую в ярость вергали победы Икара. О, горе, горе! Икар, потерять тебя в самом расцвете! Горе, что запрягаешь, отныне ты только лишь колесницу Сераписа! Крылатая колесница славного Икара летела подобно молнии! Но отчего? Жизнь его так же стремительно кончилась! Его звали Икар, гордость шумного ипподрома, прославлен. Сеннифер, это ты? Байк? Мой угрюмый сиванец? Я теперь Кларит. Что ты здесь делаешь? Икар был в тысячу раз лучше тебя! И кто же теперь возглавит зеленых? Ты? Молоко не обсохло. Хочешь победить в большой гонке? Ты дерьмо! Оставьте Никия. Смерть Икара – трагедия для всех нас. Дайте ему время. Итак, Айя с тобой? А, нет, я один. Я просто спросил. Спросил он. Неважно. Придешь в таверну? Ой, тис мейзонос афросин. Άνθρωποι νουν απολέσε. Όταν μόριας παρασκευάσματα του Δανεστίν. Γκάλι, μου чудесный. Небет, что за горе гложет тебя? Мы пришли, чтобы почтить память Икара. Хотели принести ему дары, чтобы его следующая жизнь была полна побед. Тише. Я тебя слушаю. Синие негодяи напали на нас. Они смеялись над нашим горем. И мой сын Галей плюнул в них. Они его убили. Мерзавцы. Потом они забрали бюст Икара и сбежали. Мой младший сын Икарий побежал в сторону берега. Он хотел догнать этих синих негодяев. Я боюсь, что его убьют, как и его брата. Мы хотели почтить героя, и из-за этого я потеряла сына. Прошу, Меджай, найди и спаси Икария. Не дай его жизни оборваться. Иди домой, отдохни. Я найду сына и приведу к тебе. Бедедук, а не хает. Бежим, Ванесси! С дороги! Каленный фигин дулдог и мазин дис мирастис эмис. О, вахехт мено! Нунес хеде!
Ой, тис мейзонос аф. Тис им вайзерес. Лексон, Лексон! Вы видели? Этот безумец в одиночку напал на нас. Я же говорил, среди зеленых одни глупцы. И что нам с ним делать? Эй, это что еще такое? Что? Я... Ты что делаешь? Да что с тобой? Эй! Беги! Вот ты где! Тише. Я отведу тебя к матери. Пора домой. Стой, Миджай. Эти подлые твари украли бюст Икара, который моя мать хотела поместить на могилу. Они бросили бюст в реку, чтобы осквернить его и навлечь проклятие на зеленых. Найди его. Давай я сначала отведу тебя. Нет. Нужно найти бюст, пока он не пропал. Иначе моя мать никогда не оправится от горя. Я буду в порядке, но сам я бюст не достану. Прошу, найди бюст Икара, отнесем его матери. Как скажешь. My position, Gere. Даже после смерти ты бередишь их сердца. Вернем тебя на место. Я верну позже.
The Atwertie. Sia in Ul. Hajinta A. The Piach Yahyati. Μουρίας παρασκευάσματα τούτα εστίν. Ιδιώτην. Ωραν βούλ. Οι, της Μίζωνος αφρός. Μουρίας παρασκευάσματα τούτα εστίν. Μιτζάλ, της Πασικάρια. И тысячи благодарностей будет мало. Это бюст Икара. Теперь у зеленых снова есть шанс на победу. Миджай, воистину нам тебя послали боги. Мы принесем дары Икару и Зеленым, чтобы почтить твое имя. В этом нет нужды. Лучше помолитесь о моем сыне. Я бы так хотел показать ему гонки на ипподроме. Конечно. Идем скорей. Нам нужно подготовить похороны брата. Да, ты прав. Думаю, он был бы рад, что бюст Икара удалось вернуть. Morias paraskevasma da tudanestin. Ha. Idiotin. Oran vu. Μηχανάστε ή να εξέλθεις. Η αγοραστέ διόκουσιν, πεσίν. Άμα τη μέιζον ηλικιά φιξένου, χείρος, του τον ετάστε. Я видел тебя в том месяце. А я ему, так я не про свинью говорю, а про твою жену. Баек, сколько не виделись. Годы. Век? Ты покинул Сиву давным-давно, да? Еще и имя сменил. Пришлось. Клариду проще снискать любовь ипподрома. Помнишь коней, что мы объезжали у Сивы, а? Ох, тех кляч! Думал, ты так и сгинешь в той дыре. Сива. Тесен. Невыносим. Его скрашивала лишь Ая. Что с ним сталось? А с ней? Все меняется. Люди тоже. Я бы выпил еще. Прости, Неп. Слышал, раньше вы с Кларидом объезжали лошадей. Мой отец содержит команду зеленых. Нам очень нужен возница. Я пришел выпить и забыться. Отстань от него, Ники.
Не мешай настоящим мужчинам. Баек, идем. У меня есть чем тебя подбодрить, да? Что ты медлишь? Куда мы идем, Сеннифер? Клорид, Клорид. Сеннифера ты можешь забыть. Зачем ты сменил имя? Без поддержки греков на ипподроме ничего не добиться. Так я стал греком. Ой, ты змиженос афросинис. Ты предал свое имя? Свой дом? Сива не мой дом. Греки смеются над нами, и ладно. Лишь бы щедро платили за победы. Мурияс параскевазмата тута эстин. У меня мало честолюбия для этих гонок. Да, твоя правда. Меня-то любят, а у тебя нет ни колесницы, ни денег. Вот Икар, он был героем. Ты знал, что он выиграл 1000 гонок, а выжил в 2000? Толпа обожала Икара. Ты и богов их тоже принял. Наши боги никогда не помогали мне. Тебе повезло. Если б я остался, Айя была бы моей. Ты пьян и глуп. Ты не представляешь, чего я лишился. Мир жесток. Ты всегда смотрел на меня свысока. Мнил себя лучшим. Я никогда... Неважно. Теперь я знаменит. Какой ценой? Предал дом, имя, богов. Ты выбрал этот путь. И получил любовь всех женщин и кучу золота. Ты всегда хотел славы, но не все ее ищут. А ты мечтал о Бае и о Раве детей. Так почему же ты оставил... Хватит. Уйди! Ну! Пиатихия, ты мели ме писин дин талепория мнин. Ты живой? Да. Ты постарел. Нужно немного освежиться. Скорее пиво свалит меня, чем ты. О чем вы с Никием вчера так долго переговаривались? С кем? С Никием? Не притворяйся, я все видел. Что, думаешь убедить его отца принять тебя в стан зеленых? Думаешь, выйдешь на ипподром и сразу одержишь победу? Так что ли? Ты глупец! Надо найти этого Никия и выслушать его. Раз ты можешь победить, любой сможет. Только сперва помолись. Без помощи богов тебе не выжить на ипподроме. Боги посмотрят гонку и рассудят нас. У тебя свои боги, у меня свои. Посмотрим, кому достанется слава. Хватит болтать. Пусть боги рассудят нас на ипподроме.
Что надо ты... действовать аккуратно. Что-то здесь не так. Лучше быть начеку. Нас не застать врасплох. Эй! О, вахехт мено! Ну, не схеде! Ой, тис мейзонос афросинис! Баек, не ожидал тебя увидеть. Отличный дом. Да, нам повезло. Отец разводит лошадей, что часто побеждают в гонках. Я говорил ему о тебе. Что рассказал? Немного. Что ты возница. Хорошо знаешь Кларида. Слишком хорошо. Идем, он будет рад. Красивая, правда? Ясный взгляд, твердый шаг. Хочет победы, да? А ты разбираешься в лошадях. Никий, кто твой друг? Отец, это Баек. Он знакомый Кларида. Мой отец, Филократ Канопский. Сын Фемистокла Канопского. Ты вырос с Кларидом? Покажи себя, Барек. Никий, будь рядом. Может, чему научишься. Баек. Ладно. В Сиве были хорошие учителя? Нет, там мало людей. Но колесницы были. Остались со времен Старого Царства. Настоящая свобода. Хай Песешен Герех. Ну, мясни очерянг. Саде вебсе, пенке ку. Давно ты состязался с Кларидом? Давно. Он успел сменить имя. Осторожно! Тяни удила! Берегись, статуя! Икар был прирожденным победителем. Кларид мечтает повторить его успехи. Мой отец обожал Икара. Он любил его... любил смотреть, как он ездит. Мы покажем отцу, на что ты способен. У тебя легкая рука! Да у тебя талант! Если ты выступишь за зеленых, мы обязательно победим! Да у тебя талант! У тебя легкая рука! Быстрее, Баек, быстрее! Ну и разогнался. Whoa!
чем дело? Что-то не так. Глупцы! Вы дали украсть Цаганаки! Простите, господин. Где мой сын? Ник Энис Саджерьет. Никий! Канакрады! Здесь! Страх потеряли! Это моя лучшая лошадь! Вы должны вернуть ее! Мы тебя не подведем, отец! Скорее! Не дайте этим наглым разбойникам уйти! Мы должны защитить честь зеленых! За команду зеленых! Быстрее, как Родриго! Разыщите их! Отец любит эту лошадь больше, чем всех остальных лошадей! За Филократа! За Саганаки! Прочь с дороги! С дороги! Должно быть, мы близко. За Икара! За команду зеленых! За зеленых! Как думаешь, много там разбойников? Не бойся, ведь с нами Меджай. Все хорошо. Кто они такие? Уверен, их наняли синие. Кто же еще? Ты слышал что-нибудь про вечно голодных? Про кого? Разбойники с юга. У них есть боевые бегемоты. Что? Серьезно? Быстрее! Так говорят. Далеко. А вот и ты! Охранять нашего неба! Я все сделаю! Яла, яла!
пройдешь! Задержите! Держите! Я все сделаю! А вот и! Задержите! Я все сделаю! Вижу! Умри!
Нужно быть осторожным. Эй, что? Эй! Сдохни, тварь! Успокойся с миром, крыса! Выпущу тебе кишки! Я убью тебя! Thank you.
Песни рады! К оружию! Тревога! Вот ты где! Держи меня! Я дам сигнал! Увидят, сразу накинутся.
дороги! О, Серапис, вы смогли? Не могу поверить! Я думал, больше не увижу ни Саганаки, ни любимого сына! Я разобрался с ворами. Подозреваю, лошадь украли по поручению синих. Проклятье! Мне нужна победа на гонках, чтобы унизить и пристыдить синих. Надеюсь, твой флаг будет зеленым, Барретт. Я постараюсь. Хай позишн герех. Ау, педьес. Синен эфхена. Хемет.